Приветствую всех на канале, я Наталья, и сегодня я предлагаю сделать вот такой декор елочных игрушек. У меня в этом году еще несколько заказов на елочные игрушки, и затем уже перейдем к следующей тематике. А сейчас приступим. Для работы по данному шару мне понадобится филигрань. Я уже работала с этой филигранью, она уже знакома, мои подписчики знают. Здесь я подобрала стразы, которые мне нужны. Буду использовать клей Е6000. Конечно же, для облегчения работы это карандаш парафиновый и, конечно, иголка с ниткой. Как обрабатывать шар, я уже много раз показывала, на этом останавливаться не буду, ссылку оставлю. И филигрань я беру и вот так пальчик подставляю и закругляю ее. Вот получается вот такие вот заготовочки. Почему я это делаю? Чтобы мне было удобнее пришивать, чтобы я иголкой могла сразу пройти через филигрань. Если я буду через каждое вот это отверстие иголкой проходить, у меня на это уйдет много времени. И как бы зацепится иголкой ткань и будут всякие растяжки. И что я делаю дальше? Беру филигрань и вот так устанавливаю. Здесь примерно у нас где-то на сантиметр будет вот выходить верхняя часть. И не прижимаю до конца, а именно вот, видите, пока она именно вот такая округленная, я просто ее прижимаю, чтобы мне было удобнее пришить. Беру иголку и буду пришивать сначала вот здесь. Прохожу, вот видите, сразу иголкой через два отверстия. И узел у меня маленький, затаскиваю в середину. Его практически, да вообще его не видно. Снова прохожу иголкой через филигрань. Так, сейчас зацепила неправильно. Вот, видите, сразу прохожу и затягиваю. Теперь вот здесь внизу также иголкой прохожу через сразу два отверстия. Вот таким образом. Так, зацепилась другая филигрань. Убираем. Вот здесь ниточку надо вот выше, чем вот эти вот круглые на филиграни, чтобы их не было видно. Затянули. Еще раз иголкой прохожу здесь же. Что многие пришивают филигрань. Ну, не скажу, что неправильно, но как бы все это видно и некрасиво смотрится. Так, поправляю вот здесь, чтобы все у меня было вот на этом уровне, не ниже. Затягиваю. Делаю это 2-3 раза. Именно вот здесь вот. Что я делаю дальше? Теперь снова возвращаюсь вот сюда. Прохожу иголкой. Теперь прижимаю филигрань и затягиваю все. Здесь тоже аккуратно надо, потому что филигрань, нитка может, филигрань порвать нитку. И немного вот так вверх, вот видите, здесь вот верхушку как бы загибаю. И теперь еще раз пройдусь вот здесь, чтобы закрепить посильнее и затянуть. Вот здесь после того, как мы уже прижали филигрань, немножко будет так трудно как бы попасть иголкой, чтобы выйти сразу, но возможно. Вот я это сделала. Теперь все затягиваю. И вот за эти ниточки сейчас сделаю узелки. По поводу того, пришивать или не пришивать. Как я уже во многих видео говорю, если вы делаете для себя, вы можете просто ее приклеить, как многие это делают. Если вы делаете на заказ, то пришивать обязательно. Чтобы не получилось так, что когда ваш клиент получит игрушку, что-то у вас отвалится. И вот вы видите, как все это пришивается. И теперь мы приклеиваем еще одну филигрань напротив. Не вот так подряд, а именно напротив. Так будет легче регулировать вот эту высоту. И также
как можно сказать, удобнее и более ровно вы все это расположите. Конечно, можно и вот так подряд, но когда одна напротив другой, так намного легче. И теперь пришиваем вторую часть. Вот теперь, когда у меня пришиты две стороны, я прикладываю следующую филигрань. Вот видите, сразу легко ориентироваться. Вот здесь я примеряю, чтобы одинаковые стороны были, и могу дальше пришивать. Пришиваю также. Ничего здесь сложного нету. Единственное, вот маленький такой, как я вам, лайфхак. Подогнуть филигрань, чтобы ее было легче пришить. Иначе вы просто будете мучиться иголкой туда-сюда через каждое вот это отверстие пытаться пройти иголкой. Это немножко сложновато. Поэтому вот я придумала вот такой способ. И продолжаем работу. Для декора я буду использовать стразы. И обычно мне спрашивают цвет. Их не называют белые, это кристалл. Вот чистый как бы камень, такой блестящий, серебряный. Его называют кристалл. И здесь я подобрала уже камни, с которыми я буду работать. Буду использовать клей. Здесь у меня уху клей и также клей Е6000. И прямо с тюбика наношу сюда клей. Наношу достаточно много, чтобы у меня вот эти камни держались хорошо. Так, пока клей беру. И вот этот страз я укладываю вот так носиком вниз. И верхний страз. Вот таким образом. Все выравниваем. Теперь снова беру клей. Воспользуюсь теперь палочкой. Выдавливаю клей и вот здесь по сторонам нанесу немного клея, чтобы подклеить следующие стразы. Так, клей снова убираю. Каждую сторону проклеиваем и просушиваем, потому что если вы повернете как бы на другую сторону, стразы могут сползти, так как здесь много страз и тяжесть, поэтому каждую сторону, вот одну сторону проклеили, оставляем на 40 минут просушиться, затем вот эту сторону и потом еще две. Да, на эти шары уходит много времени, так как вот каждый вот этот слой, так скажем, надо все просушить, поэтому долго идет декор. Теперь вот тут между нанесу клей и подклеиваю вот таким образом страз острым вниз. И заполняем сейчас вот пустые места, чтобы у нас как бы между вот этого большого камня получилась такая как бы корона. На макушку. И между ними еще по 2 стразины будет. Вот, и вот это место пустое. Также наношу клей и подклею. Вот таким образом. Я уже много раз показывала этот дизайн. Мне он очень нравится. Смотрится просто так идеально на этой филиграни. Когда я установила камни, так, клей убираю. И теперь беру пинцет. Так, зацепила камеру, извините. И все поправляю, чтобы все со всех сторон смотрелось одинаково и ровно. Так, если что-то где-то мы там углубили, все это вытаскиваем, чтобы все у нас смотрелось одинаково. И вот что получается. И вот такие игрушки получаются. Они без бантика, но очень красиво на елочке смотрятся.
Конечно, можно добавить еще страз, если кому мало, но я считаю, что вполне достаточно. А на сегодня все. Надеюсь, урок вам понравился, был полезен, и вы узнали что-то новое. И я уже готовлю новый урок по фонарикам. Вот здесь уже первый дизайн высушивается. И, конечно, поделюсь изготовлением. Творческих успехов и до скорой встречи. Пока-пока.